Желание повторяем за тем, кто показывает. Да? Очень, да, да, да. Вот так, такие мини демонстрации, они будут очень хороши. Так, давай, Юлечка, что дальше. Спасибо. А, да, у нас будет да, гимнастика, да, в форме да, э, да, На цьому доняється в мене немає, але є вічека зі звуконаслідування. Там черепаха чи ну де ж вона буде про черепаху. Так, наступний у нас наш піднявся на кладку, став, і завжди на зарядку. Повернувся вліво, вправо, ну і там далі віші Мені дуже сподобалося в естри дітки один одного бачили, і вони одразу якийсь такий контент встановлювали. І тоді ми робимо ці справи, вони один одного бачать, їм цікаво, їм комфортно і це весело і класно. От, потім у нас буде такий гідромасаж у водичці, Я думаю, що ну, всі батьки знають, що жили у бабусі, два веселих гусі. І ми активно починаємо працювати ніжками, працювати зі сторони в сторону. От, потім. От, потім ми будемо. Е під вірші качечка. рухатися зі сторони в сторону, зеркати щічками водички і потім занурюватися. Качка перевальців йде. Каченят своїх веде. Ви читаєте чи качка перевальця йде, каченят своїх кладе і покряпуєте качку, і не робіть дітей. Маленькі каченятка, і тут як як У Уки злітається, ніби поливається. І тут коряк у нас навод, е, качка фарша, воду з кого злідом. Малята, жовті каченятка. Е, я ще й так ну, повністю не продумала кам'ята. Я тільки зараз поступово складаю і зараз буде ламати, які я вже бачу. Е, потім можна з літом. Ставити я склала віршик на горки. І це крас у мене дуже важливо, бо я хочу розвиватися бортики на різні частинки. Є дітки зовсім мачопочки, які приходять ще не сидять. Ми робимо імітацію стрибання. Є дітки, які вже добре сидять, ми тоді стрибаємо вже сидячи. І є дітки, які вже хочуть розвиватися. Ми будемо вставати стоячи і стрибати стоячи. Потім можемо Потім при пірнанні збільшувати інтервал цього пірнання. Потім вони вже будуть допливати собі безпосередньо до мами. І те, щоб це було підвірження, вони поки що там розійшлися, плавали, і щоб їх покликати, я говорю. А тепер йдемо накладку всі мечанка на зарядку. І ми ще будемо робити там такі руки. Ручками вперед, що? а тепер йдемо накладку. Який лісочок, а, а так. Да. Да. Ну і там а далі кладку. теж є. Всі да. качатка на зарядку. Крилами махаємо, ніжками повтаємо. Будемо ковпнути, ніжками махати, крилами. Очень ну, класно, як такі приговорки да. Ну Їх елементарно придумувати, можна навіть на ходу, якщо забули, що ви є там зробили, вічек на складний, короткий. Після того, як ми пострибали, ми будемо теж плавати з різною підтримкою. Підтримочкою груди, підтримкою на руку. Е -е, Потім ми будемо трив... змінити? такий актив, коли ми поплавали, ручки штовлюються, ніжки штовлюються, ми тоді перекладаємо вправи е на інші частинки тіла. Тобто И так, булочки, там, или качечки едят, вот это, мы будем нам надо, что это будет Родители. Одной вот так вот держишь. Она ж, ну, она тяжелая. Макароны. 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 Четыре цвета достаточно. Четыре цвета макарон я держу один. Вот так вот. Одно полезно. Макароны понимаешь, да? Вот будет вот. кисселки, они по тебе будут проходить. Часто родители, часто родители идут на помощь, помогают, знаешь, и... Да. Я вот таким образом отлично отлично сначала высоко? Потом радуга ниже опускается, ниже опускается, Потом остается вот такой слой, очень, очень... Вот сначала я с тобой... Потом с тобой... Потом Потом Ну і ще якусь активну гру. Я ще думаю, наприклад, на наступне в нас ще будуть там жибенятка. І жабенятка будуть в полі дути м'ячики, щоб випробувати легені, потім будуть у водичку. Ну, щоб було якийсь такий комплекс трьох занять. Mm -hmm. Ну, я ще буду його завершувати. Отлично. Отлично. Супер, дякую. Скажіть, ми можемо брати не тільки животних, які водні, хоча зрозуміло, що водні і животне добра. Водных животных очень много. Есть э, пингвины, которые тоже плавают. Есть, например, киты, пингвины, есть э, э, эти, морские котики, львы морские, морские коровы есть, а, морские слоны есть, потом этих всяких молот, молот, пива, и можно это все использовать. Акулы. Ну, акулы, да. Вот. Но самое, самое прикольное, когда есть элемент абсурда. И поэтому, если мы берем, например, каких-то животных, которые не водоплавающие, и говорим, что они плавают, это становится очень интересно. А? Да. Например, а как будет плавать жираф? Ну это же надо вообще как-то удивительно за как тянуть шею, да? А представьте себе, а как будет плавать, ну, например, кто там не плавает? Бегим, ну, плавает. Хорошо, слон, как плавает слон? Может <Слышать> а он, он ушами гребет, может он опытом гребет. То есть вот когда появляется элемент абсурда, вот, то это наверное. И можно на этом строить зарядку да. да. да, и разместить. Конечно. Чтобы... Вот, вот. вот именно так. То есть вот ну понятно, что все животные плавают, но Конечно, есть, есть животные, которые живут в воде, это, естественно, среда обитания, из которых приходится плавать. Кошки тоже плавают. Недолго, но плавает. А как, как плавает кошка, интересно. Ну, как будет а, пытаться как-то как, Вот. А как плавает, как, как по вашему будет плавать, например, мышь? Ну, как мышь будет плавать, да? И это очень смешно, потому что... А, это абсурдно. А с другой стороны, детям будет интересно, и это будет поддерживать то, что дети не умеют сейчас плавать гармонично и красиво. Да? Так, тогда, когда они изображают животное, которое тоже не плавает, они получают некое подкрепление. Например, кошка вот не плавает, но а она пытается быть. И я еще не плаваю, я вот. Поэтому вот такие, вот, вот, такие как глупости, шутки, они могут очень хорошо помогать детям адаптироваться к тому, что у них еще не получается как-то идеально. Понятно, да? А, еще раз, смотрите, если мы сразу даем, в этом есть свой как, если мы даем водоплавающее животное, они могут ему подражать, но если мы даем не водоплавающее животное, которое плывет, им как-то понятнее, что не, не все сразу и не все хорошо. Так что обращайте на это внимание. Кто-нибудь еще? Да, конечно. Можно тебя посадить? А вот на яручном месте. А вот здесь вы без Спасибо. Так, у меня здесь всегда кто читает. Да, пожалуйста. Помню. Урок от двух до трех лет. Для дикета, который уже держится на воде, он такой как <урок от> мультик. <как> Значит, вначале приветствуйте. Я другого пока еще не придумала, поэтому <как> долго не Вот так вот, мы вот, их так. за ручки берем, как бы они вот так. Потом, так берут белый но они вот так вот положатся, ага. тоже за ручки. Потом, э, подныривая, вот, вот так шукают скорбы. Ну, а, вот так скорбы шукает а в да. Она на украинском, а, кстати, идеально поется, да? Мог да, да. По. И потом, э, как бы, вот так целует маму, но это окончание. Ну, ага. там можно еще всякие элементы добавлять, пока я еще ни, до них mm -hmm. не додумалась. Дальше. Это разминка была. Потом будет плавание на макаронине. От бортика к бортику, например. Mm -hmm. Ну, с мамой можно рядышком. Ну, то есть, если в Софии, то к дальнему туда бортику не mm -hmm. там, а туда. Не по вдоль, Да, нет. вдоль. Mm -hmm. Либо, например, в конце там раскидывать игрушки какие-то, и они ну, туда сами плывут на макаронине и их собирают. Ну, вариант. Mm -hmm. Потом плавание на конике, но это уже, наверное, вдоль вдоль. Нет, поперек. Там, там, городу, на перегонке, на да? да, там можно или еще чего-то там. Держать сначала одной ручкой, а потом другой, там другой гребяк в этот момент. Я буду могу... их для... извиняюсь, Два-три, это, наверное, еще рано. Он а, будет зарано. Да, очень нормально это все делать. Да? Просто, да? Просто нам Тамара это показала на ну, занятии несколько да. раз. Да. Что он, что это... Да? да? А я, я вообще могу отпускать, то есть он плывет на меня, вот так, то есть, ну, будем пробовать, нету, мама будет сподержать. А, потом мне еще понравилось, я вчера увидела у Наташи плавание на макароне, но держась вот так вот сзади, Впереди вот так вот, буртыхая ногами, как-то тоже мне нравится. Потом, после этого растяжка вот возле бортик потом дельфинчик потом mm -hmm. отталкивание от бортика вот вначале на спине потом не на жахоте, а потом на спине но... потом прыжки с бортика с нырянием и проплыванием там дома но там разные уже расстояния будет потом поиграем а потом взяли либо досточки либо макаронины кому что больше нравится и вот так вот дутики теннисные мячи mm -hmm. нету там кто вот так просто дует mm -hmm. и делает эти бульки такие а потом можно да, вот уже разные виды ныряния либо крабиком доставать со дня на всякие предметы либо э, плавать и сидеть ну не, выйдет, а чтобы не, не так умеет хорошо нырять и погружаться Просто с ситечком вылавливать предметы разные, на макаронине, либо на, на досточке, либо за маму держать. Там, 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 там. а Либо, там, либо, либо контактный инфрагрозатор. Можно варьировать, варьировать от занятия к занятию. Потом плавание на спине у родителей, держать вот-вот, подныривание всяким таким. Потом игра в мяч, можно просто кидать мяч, можно через какой-то через макароны, через, через макаронину, макарон, ну, любые у. вариации. А потом самостоятельная работа у. и прощание. А, у. еще можно, знаете, что сделать? Э -э, вот, Лукьян так очень любит делать. Вот, на и проплывать у мамы под ногами. Да. Да. Вот. Очень хорошо, вот, да, да. Но это вот в контактной импровизации мы будем показывать, чтобы проныривание под родителями, проныривание какой-то... Вот, пожалуйста, чудесно, можно вот здесь проплыть. Ну, вот. Радугу, ну, ту же радугу можно делать, из, например, вот так, в своей рукой. Вот. Ребенок здесь в состоянии проплыть. Ну и потом у нас будет в конце уже, если самостоятельно работать, уже прощание. Я нашла такой Все, кто нравится земной, поцелуй, нашлю рукой. Ну, можно там, uh -huh. угу. <сık> <сık> <гулак> <сık>. <сık>. <плак> и мы всегда можем разнообразить занятия с äh, какими-то чудесными элементами, которые мы находим. То ли это новый стишок, то ли еще что-то. Я помню, что когда мы начинали, мы... я просил каждого родителя взять на себя ответственность и на следующем занятии äh, показать... Четверостищие, один куплет песенки, что-то такое. Я просил их поискать, в... я, я сам, конечно, перерыл интернет, да, но тем не менее, я просил их поискать все, что связано с плаванием, кораблями, водоплавающими животными. И они очень много проходили. про осьминожков, про какие-то там кораблики, какие лодочки, про какие-то подводные лодки даже одна там мама пела, ела очень хорошо, но не было а, почему? а почему мы не И мы так шли, по-моему, погружались там. И Не забудьте выбрать

И как бы умываемся, и тоже время можно разминять. Там дальше мальчик, была как и рука, тут мои двенечки, и тут я пледа. Вот как бы это, детская с водичкой. Дальше приветствую друг с другом. Песенка кунг кунг как чувствуешь себя». Привет, Габриэла, наш дружок, иди к нам на лужок. Это действительно. Uh... Ну, yeah. Как ты чувствуешь себя? Ну то есть как бы мы oh, одновременно well, и ребенка и вспоминаем, и родителями и, и спрашиваем как чувствуешь себя. себя. Прекрасно. Вот, и я думаю, что эту песню как бы можно повторять, когда мы обрели, ну что стоит переспрашивать, yeah. как чувствуешь себя. То есть на прощание это можно сказать, goodbye попал, goodbye попал, ты чувствуешь себя yeah. или yeah. что-то yeah. Вот, да, там, ну, есть, какие элементы, например, плавание с досточками в виде ну, листочков корпуса можно было вот, без версики, например, вылезать, mm -hmm. на да? Mm -hmm. mm -hmm. Зеленые такие листочки. Или модуль ну, использовать как соломинку, ну, как плавать там и от бортик к бортику. Mm -hmm. Ну еще как бы отталкивание можно, ну, так как это для, для маленьких можно отталкивать от маленького mm -hmm. же пуртика, да? <говорот> <говорот> ну, как бы еще использовали песенки. Фрик-фрик, э, баля мушонка. Uh -huh. Тоже там можно переделать, э, что как бы искакали и ныряли под водой. Устали так скакать. Э, лягушку стали звать, они ее обняли, стали целовать. Ух Знаете эту песенку, да? Фрик-фрик, баля Лебешки, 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 <сínt> <сínt> Это Железновская песенка да? Да. Ну, как бы все письмо Железновской, и четверо лягушат можно ходить, например, по, по кругу. Четыре да, три. Нет. Нет, Вместе себя.

но уже этих писанок, там, в основном добегает, там. гимнастики. как это на ну, английском языке? Но я тоже... Верно, не знаю. вот да. да, это вот. Тренит бежанка. Тренит это Тренит ну, за внимание. Спасибо большое. Те песни, которые родители уже знают, вот, да, про Кугол, я могу ее спеть на английском. Я могу какую-то прощальную песню или э, спеть на английском. Там что-то 40... про, про жабок. То есть то, что родители уже знают, как то, то они услышат музыку и будут продолжать. А спеть на прощание? Звуковое... На прощание? Да. мы можем просто сказать «Goodbye, goodbye, see you again». То есть, ну, элементарно, и больше ничего. Угу. Да? «Goodbye, goodbye, see you again». И все. Дети ж любят. мамы любят, когда дети говорят с папе. Вот. У меня есть конечности любить Владик в своем возрасте. Вот с бортика прыгать в круг, в макаронину. Ему очень понравилось панеливать, когда макаронина под водой в форме, ну, в форме туннеля, да. Или кольцо, или макаронина под водой. Он прыгает с бортика. Себя. То есть он еще он, он, загружаться сам не может, я его сюда наложу. Э, вот это ему нравится. Ему нравится очень крутиться в э, как, как говорит, в да? да? Вот это нравится. Соревнования очень нравятся. Э, от э, от бортика к бортику, вот, и, и на лошадке, и, э, на спине я его жила, но вот. Ему, ему, некомфортно. И я ему уже показываю, что если вот ногами, то есть я его отвлекаю, я не говорю, что лежишь на спине. Я говорю, работа, работа сильно ногами. Тогда он забывает, угу. что он лежит на спине и э, тогда работает. Но не всегда. То есть ему пока на спине, на макароне а, э, не вот то, что ему нравится, ему очень нравится подражать э, старшим, вот когда есть Богдан и Леонид, да, вот это придумали вот, вот это Говорит, мама, мама, смотри, вот, смотри подражательная. То есть ему важно быть в старшей группе. Я бы хотела, чтобы...